Всем привет, мои друзья-подписчики, меня зовут Стеша, и вы на моем канале Мотиватор Стефани. Прошлое видео у меня было о том, которое называется «Выходной день пластилинового котика Пушка. Первая часть». Я сняла только первую часть. В первой части мой этот пластилиновый котик Пушок уже успел проснуться, позавтракать, сделать водные процедуры, одеться и собраться на прогулку. Закончили мы на разговоре Пушка с его другом Рыжиком. Котиком тоже. Кстати, первая часть этого видео уже у меня на канале, смотрите, обязательно ставьте лайк. А это вторая часть. Мы остановились на разговоре котика Пушка и котика Рыжика. Давайте продолжать. И обязательно перед тем, как смотреть это видео, посмотрите первую часть. Я уже собрался на улицу, а ты? Да, я тоже уже готов, уже выхожу из дома. Я тоже уже готов. А где встречаемся? На площадке, как обычно. Ну ладно, давай, тогда я буду выходить. Пока. Пока. Ну вот я уже и поговорил с Рыжиком, он уже выходит на улицу. Я сейчас тоже буду выходить на улицу, только возьму с собой телефон и мяч футбольный. Ну что ж, я уже выхожу из квартиры и иду на улицу. Так, я уже на улице и уже жду моего друга Рыжика. Время уже, кстати, 11 часов утра, а я уже на улице. Ура! Так, буду ждать Рыжика. Когда он придет, мы с ним немного погуляем, поиграем в футбол. Позвоню-ка я Рыжику пока что. Алло, Рыжик, привет. Привет, Пушок. Ты где? Я уже выхожу на площадку. Иду. А я уже на площадке. Давай скорее, я тебя жду. Через сколько ты будешь? Примерно через 3 минуты я уже подхожу. Ну ладно, тогда сейчас встретимся. Пока. Пока. О, привет, Рыжик. Привет, Пушок. Ура, наконец-то пришел, и мы погуляем. Я уже устал дома сидеть. Да, я тоже. Давно не виделись. Ну что, давай гулять? Да, давай. Кстати, Рыжик, я принес с собой футбольный мяч. Поиграем в футбол? О, да, я люблю футбол. Давай, конечно, поиграем. Ну, давай. Сначала мы поиграем в футбол. Пришли на футбольную площадку. И давай! О, кажется, я забил. А нет, сейчас я тоже тебе забью. Промахнулся. Так, давай дальше играть. Ой, мяч куда-то не туда укатился. Так, за мной мои ворота, за тобой твои. Почти попал. Сейчас я попаду. Гол! Так нечестно, сейчас я тебе забью. Нет! Гол! Ура! Так, давай играть дальше. Ух, в общем, мы наигрались. Мы где-то полчаса играли с Рыжиком в футбол. Да, так долго, устали аж, вспотели. Мы то гоняли мяч, то сбивали друг другу в ворота. В общем, устали. Хоть на улице и холодно, но из-за того, что мы так наигрались, нам теперь жарко. Минус 10 на улице, а нам жарко. Фух, мы поиграли теперь в футбол, теперь мы можем спокойно прогуляться по улице. Итак, прогуляемся по улице. Кстати, время уже где-то 11:40 утра, а мы уже наигрались в футбол. Ох, пошли прогуляемся, пошли. Холодновато на улице, но свежий воздух полезен. Да. Кстати, раз мы давно не виделись, то как у тебя там дела? Да так, как обычно. Правда, скучновато, потому что давно уже гулять не выходил. Ну да, сегодня наконец-то встретились. Кстати, давай сфоткаемся в честь нашей встречи. Да, давно у нас не было совместных фото. Так, сфоткаемся на наши оба телефончика. Да, чтобы у нас обоих стала фотография. Чук! Ура, теперь у нас есть совместное фото еще одно. Да. Так, ну что ж, давай дальше гулять. Да. Ух, в общем, прошло где-то полчаса, мы гуляли на улице. Очень холодно, но мы поболтали, поразговаривали пока что. Да, холодновато на улице, но что-то скучновато вот просто гулять по улице. Так что мы, наверное, сейчас пойдем в Лефортовский парк.
Да, сейчас отправимся туда. Там есть и тренажеры, и площадки, там повеселее, побольше места, поинтереснее. Сейчас мы пойдем в Лефортовский парк, наконец. Идти туда довольно долго, минут 15, может. Но прогуляемся зато. Кстати, если кому интересно, сколько времени, то уже где-то 12 часов дня. А мы идем в Лефортовский парк. Ух, ну где-то спустя 15 минут мы наконец пришли в Лефортовский парк. Тут так красиво. Вот мы и пришли в Лефортовский парк. Как тут красиво, скамеечки, все усыпано снегом. Даже футбольное поле есть. Что мы сюда сразу-то не пришли? Как красиво. Ну, давай гулять теперь тут. О, вот мы и на футбольном поле. Что же мы сюда сразу-то не пришли? Тут оно еще лучше, чем на площадке. Ну да. Эх, хорошо бы было еще поиграть. Но уже как-то устали. Пошли дальше. Да, на площадку. Ура, я сейчас скачусь с горки. Уи! Я скатился с горки. Да, я тоже хочу. Ура! Как здорово! Теперь я на качели, пожалуй, покачаюсь. Я тоже хочу. Ну ладно. Ура! Давай пока что на скамеечках посидим, отдохнем. Да, здорово, что мы сегодня выбрались наконец-то погулять, а то дома как-то скучно было. Ну да. Так, кстати, а сколько сейчас времени уже? О, уже 12:30 где-то. Пошли дальше. Нет, я придумал. Давай не пойдем дальше, давай пойдем перекусить. Да, точно. Я только завтракал, а больше не ел. Пойдем в какое-нибудь кафе перекусим. Пошли. Какой красивый все-таки Лефортовский парк. Пошли, перекусим в кафе какой-нибудь.